Безпілотний автівний комплекс Спектатор-М. Він складається з трьох літочків, наземної станції і пункту обробки інформації. Радіус дії цього літака 30 кілометрів, максимальна висота польоту 2000 метрів, скорість 120 км за годину. Призначення для ведення повітряної розвідки. также для места дислокации противника, их опорные пункты, маскирующие их эти позиции. Полетные характеристики отличные, то есть в воздухе он себя чувствует хорошо, его практически не видно, запускается без проблем садится, без проблем на парашюте, тихий, то есть к полету претензий нет. Камера оставляет жевать лучшего, ну то есть камеру желательно поменять, и тогда мы сможем летать на больших высотах с большей результативностью, большей безопасностью.